Всем привет! Сегодня по карте с Юлей нашли новое местечко на Двине. Находимся на берегу речки. Приехали. Мы сюда пытались уже один раз приехать, но здесь было занято. Выехали пораньше, сейчас где-то час времени. Приехали и никого здесь нету. Место полностью свободное, чисто для нас. Так что сегодня будем ловить рыбку, готовить шашлычок. Приехали сегодня с ночевочкой. Погодка сегодня отличная, плюс 25, небольшой ветер. Ну, не жарко, хорошо. То есть в шортах, в майках очень комфортно. Приехали вот на такой бережок, вообще просто суперский. Ладно, буду раскладываться, мешать прикормку и пробовать кого-то ловить. Так, немного расположились. Здесь фидерок закинул, опарыш мотыль начинает удочку кормить. Но не знаю, на дне камня какая-то бровочка небольшая есть. Ну, пока поклевок нету. Здесь на живца закинул на донку небольшого голавчика. Ну, такого сантиметра, наверное, 3. Будем надеяться все-таки на какого-то судачка, хищника какого-то. А здесь Юля присела и валит этих. Смотрите, ребята, это буквально мы здесь пару минут находимся. Вот такие вот плотвички. Вот тише, ты ж меня зацепишь сейчас, куда ты? Вот сюда в траву кидает. И там стоит вся рыбка. Видно, тоже рыбки жарко. Поэтому как-то так. У Юли клев сегодня как никогда. Да, Юль? А? Как на черных камнях. Ну, будем надеяться, может поймаем какого-то хищника. Здесь колокольчик повесил на крокодила. Просто на плетенку груз, крючок, даже без поводка, без всего. Ну и на фидерочек. На фидерочек пока все молчит. Наверное, кормушек 5 пока корма закинул. Ну, может, к вечеру что-то активизируется. Глубина, я думаю, где-то там в районе 4 метров. Как-то так. Так, Юля рыбачок ловит уклеечку. Вот так вот надо ловить уклейку. Сидит в воде, стул поставила. Что, клюет, Юль? На видео не ловит, а так одну за другой тягает. Надо подождать, пока потянет хорошо. Так, на фидер поклевывает пока одна мелочевочка. Одну штучку сумел поймать. А на живца было 2 поклевки, было таких жестких. Сейчас такая была очень хорошая поклевочка. Но что-то мимо и подтяжки, и бросала, и дергала. Юля у нас готовит. Что ты, Юль, готовишь у нас? Траву. Насобирала, говорит, травы какой-то. Вот. И пытается меня накормить травой. Я говорю, мясо бы. О, видели? Поймали вот такого саменка. Я-то рассчитывал, что там судачок. На уклейку закидывал. Ну, пару поклевочек было. Дернет и бросает. Хотелось очень судачка. Судак очень вкусная рыба. Сом тоже очень вкусный, но размер, конечно, не тот. А кушать хочется уже. Юля что очень вкусно готовит. Пахнет просто зверски. Говорит, траву будем сегодня кушать. Юль, что за трава? Китайская кухня. Китайская кухня? Ага.
Надо было Лемича брать тогда. Тогда бы точно китайская кухня была. Нет, тогда было бы это. Корейская? Корейская. Корейская кухня была тогда. Ну, отдых вообще здоровский, бомбический, что-то поклевывает. На фидер кормлю точку. Ну, мелочь обзирает все, но крупного вообще ничего пока не было. На удочку уклейка и маленькие головчики. Так что как-то так. Вот, приготовили перекусить. Это от фасоли вот эти стручки. От чеснока, вернее, да. И получается вообще реально как фасоль. Реально очень вкусненько, с мазиком, с хлебом. Очень сытно, калорийно. На перекус самое то. Сытно, но не калорийно. Не калорийно? Нет, конечно, это трава обычная, но сытно. Слушай, ну я думал, она вообще будет такая чеснок с чесноком, да. Ну, а чеснока вообще нет. Ну да, вообще не чувствуется. Как это, как фасоль, да, получается? Так что всем приятного аппетита. Вот такой у нас перекусик. А потом уже будет у нас уже ужин с шашлычком, с картошечкой, я думаю. Забабахаем, будет вообще бомба. Квочет сама где-то вдалеке. Рыбка пока отказывается нас клевать. Зато он собирали вот столько дров, чтобы распалить костерчик. И чтоб, да, Юль? Сделай что? Шашлык. Шашлычок. Вон Юля довольная какая. Шашлычок мы любим. Уже давно что не кушали. Не знаю, что дергает все время, но какая-то вообще одна мелочь. Крупных рыб не получается на этом месте нас выловить. Как говорится, возьмешь камеру с собой, сразу все. Клев прекращается. Как не снимаешь, вот ездили мы недавно, подлещик вообще исправно клевал, только грамм 200-300 один за одним, в принципе. А сейчас нифига, один небольшой саменок клюнул, то вот отпустили. Ну, посмотрим, может что-то попозже, к вечеру, к ночи, под утро. Что-то может и проснется по рыбке. Вчера купили мясо, дома заморозили его в морозильнике просто в камень. Жара, и оно еще очень холодное, и только еще размерзлось. Сейчас его можно разделывать, не надо ни холодильник, ничего. Разделаем сейчас на кусочки его, замаринуем, а потом с него шашлычок будет у нас. Пока разделываю мясо, у нас случилась поклевочка. Юля кого-то тащит. Я тут и с мамой разговариваю, и рыбу ловлю. Рыбачок, блин. О, есть, да. О, как бьется, ничего себе. Телефон уронишь. А куда тянуть? Не понимаю. Так тяни напрямую куда-нибудь. Как тянется. Кого там Юля тащит у нас? Вот он. О, А так сбился, слушай. это ёрш. Ничего себе. Ты смотри, каких. Жирный. Это как Леха в магазине покупал. Лех таких покупать, а я таких ловлю. Смотрите, какой ёрш. Жирный. Просто огромнейший ершидло. Я таких даже не видел никогда. Прикольный. Охереть, вот моя рука и вот ёрш. Почти с ладоху ёрш, королевский какой-то. Классный, да? Юля поймала. Юля, как всегда, ловит непонятно кого. Я тут стою, мяско разделываю. Вот. Нарезаю. А она ершей королевских ловит каких-то. Так, нарезал мяско кусочками. Теперь туда лучок добавим. Лучок вообще козырный. Люблю, когда крупный такой и сочный, который сок дает. Добавляем этот лучок. Добавляем специи. Ну, по вкусу. У нас дома нашли специи только вот такие. Для курицы. Так, в принципе, вообще без разницы какие. Специи, лучок. По вкусу все. Соль, если надо добавить. И даем настояться ему
часа 3-4. Больше, в принципе, не надо. Люди там за 2-3 дня маринуют. Мы так никогда не делаем. 2-3 часика настоится. И можно уже жарить будет. Так, что это у нас там Юля делает такое? Вот такая. Ай, рыбка. Так, вот в муке Юля обваляла солькой. И на сковородочку. Блин, слюна уже ручьем потекла. Очень хочется покушать. Мы практически ничего не ели. Ну, не считая эту траву. Траву за едой все равно не считаю, это перекус. А вот рыбка вот такая вот, приготовлена на природе. Это просто топчик. Сейчас будем кушать. Хочешь закусить? Даже уже Юля проголодалась. Сейчас будем есть. О, поклевочка, поклевочка. Блин, целый день, видите? Сижу, кормлю, блин. А толком нифига. Одна мелочь какая-то долбит. На фидер вообще ничего не поймал. Все на пук червей. Закидываешь, и что-то еще поклевывает. На фидер, на парыша мотыля одна только мелочь. Зып-зып и все, нет. Зып-зып и нет. Вот, может быть с утра будет, может ночью будет. Вот на того товарища мы все поймали. 5 червей, крючок побольше. Без корма, без всего. И вся рыба оттуда. Но фидорок что-то подергивает, но такое невнятное. Вот такая вкуснятина получилась. Свежая рыбка, только выловленная. Она все дожаривается. А эти чипсики мы сейчас будем кушать. Крупного пока ничего нету. Ходил мужчина, говорит, что здесь в том году лещей ловили. Но наши крючки не плывают стороной пока. Ну, посмотрим. Пол ведра корма закинул туда уже. Может кто-то подойдет или ночью, а может с утра. А пока буду кушать рыбку, вот эту, которую Юля приготовила. Вкуснятина просто нереальная. О, вообще здоровски. Такой легкий перекусик у нас после Юлиной чесночной травы, которую приготовила. Вкусная, да. А ну рыбка все равно вкуснее. Вот это точно есть. Юля у нас кого-то тащит. Поклевочка. Ёрш опять бьется. О, нет. Не бьет. Ого. Давай, давай. Сопротивляется. Нифига. Рыб. Зацепился, надо было мотать быстрее. Тише, тише. Да? На, подержи, давай. Ты тащишь? Как такое? Маленькая вообще, Юля. Да, так. А мне так бился. Очень маленькая. Ой-то. Ого, стоит. А мне так бился. Маленький заменочек. Отпустила. Ну, как раз в губу. Какой рыб. А мне так бился, ничего себе. Он аж синий еще. Ага. О, спалили такой костерчик.
Вечереет. Юля подмерзла даже летом. У нас холодные руки. Нос и руки холодные. Вот ты валишь. Такой у нас огонь. Сейчас напалим углей и попробуем приготовить наш шашлычок. По рыбке пока не очень. Отказывается она клевать. Ну, зато место хорошее, отдых хороший. На улице совсем потемнело у нас уже. И мы с Юлей решили на ночь шашлычка забабенить. Сейчас шашлычка покушаем и пойдем спать. Ничего не клюет. Так что ничего не клюет. И что-то у нас там дергает, звенело. Маленькие сомики одолевают нас. Кроме маленьких сомиков вообще никого больше. На фидер вообще одну густерину только удалось выловить, и все на этом. Вот такой у нас шашлычок сейчас будет. Ну что, ребят, получился у нас вот такой вот ужин. Вот такой шашлычок у нас получился. Тут с Юлей 2 тарелочки взяли себе. Майонез, кетчуп и огуречек. Ну и немножко хлебушка. Сейчас на ночь нажремся, короче, шашлычка. И пойдем спать, отдыхать. Рыбка вообще не клюет. Ну и ладно. Зато хоть отдохнули. Темень конкретная. Рыбачки немножко есть на той стороне. Ну и мы тут еще. Ну, уже не ловим, все надоело. Маленькие сомики задолбали. Короче, рыбка у нас отказывается клевать. Сейчас 1:30. Пришли в машину, будем с Юлей ложиться спать. Очень спать захотелось. Да и даже с утра не будем ловить. Поспим, отдохнем, с утра покушаем и поедем домой. Что-то как-то устали мы сильно от этой рыбалочки. Такая вот выдалась у нас рыбалочка.